Я проснулся посреди ночи от того, что кто-то стучал в мою дверь. Я глянул на часы. 23:54. Я, выбравшись из теплой постели, побрел в коридор. Если честно, я даже предположить не мог, кто это стучит. Друзья? Да нет. Родители, тем более, поздно уже. Может, соседи? Ага, за солью пришли. Я подошел к двери. Замечу, что стуки не прекратились, когда я уже был рядом с дверью. Но и сильных ударов в нее не последовало. И прежде чем открывать дверь, я взглянул в глазок. Там никого не было. Но стук не прекращался, я отчетливо слышал, что в мою дверь. Я был в недоумении. Как это объяснить? Я стою посреди ночи в коридоре, в мою дверь стучат, но на лестничной площадке никого нет. Я открыл дверь, хотя и был напуган. Я закрыл дверь и ужаснулся, ведь стук исходит из моей квартиры, и он откуда-то из прихожей, поэтому казалось, что он из-за двери. Внезапно дверь приоткрылась и коснулась моей спины, а до меня дотронулась чья-то холодная и мертвая рука.